Добрый день, друзья мои, с праздником. А я бы хотел нашего замечательного ведущего к его словам добавить несколько своих слов. Вот он сказал, мы эти песни сейчас послушаем, а давайте мы лучше дружно, громко и весело их с вами вместе сейчас споем. Хотя бы одну первую песню, я уверен, что вы все ее знаете. И с удовольствием большим, а может быть очень-очень большим, радостно нам подпоете. Договорились? Ну так, если вы будете так, как говорите, да, то не получится спеть. Будем петь? Да! Вот так? Хорошо, согласен. Расцветали яблони и груши, поплыли туманы над рекой. Выходила на берег Катюша, на высокий берег, на крутой. Заводила, рассыпного сизого орла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла, про того, которого любила, про того, чьи письма берегла. Песенка девичья, ты